Привет! Это рубрика «Аксиома любви» и сегодня обсудим вечно актуальную тему – как же найти свою вторую половинку. Многие молодые люди считают, что человеку предстоит сложная задача – среди всего населения земного шара найти свою вторую половинку. Как это сделать? Пугает сам масштаб этой задачи, которая кажется невыполнима. Где же она, моя вторая половинка? Личная жизнь, настоящая любовь и счастливая семья ⁇ это мечта почти каждого человека. Но далеко не все становятся счастливыми в личной жизни и находят свою вторую половинку. Большинство людей остаются одиноки даже создав семью и воспитывая любимых детей. А приличный процент людей вообще никогда не находят свою вторую половинку и страдают от этого всю жизнь. Є багато різних порад, які дають психологи. Вони радять там по гороскопу шукати, там ще по якихось і так далі різних моментах. Ми, як люди віруючі християни, ми знаємо, що є найкращий спосіб це коли тобі допомагає знайти половинку сам Господь, тому що Бог знає наперед. какие у нас есть темпераменты, какие у нас есть певні стороны характера. чи зможемо мы підійти один одному, чи будемо мы доброю підтримкою один одному. В первую очередь рассмотрим, что нельзя делать, какие методы получения желаемого никогда не принесут счастья. Первое. Пытаться получить желаемого человека сомнительными оккультными методами, приворотами, заклятиями, гипнозами и так далее. Эти методы принадлежат к темной стороне мира, а она ничего хорошего и достойного не сулит человеку. Второе. Отбивать понравившегося человека у другого или другой. И еще хуже разрушать семью, особенно если семья счастлива и в ней есть дети. Третье. Все остальные жалкие методы. Соблазн, обман, постановка в зависимость, шантаж, например, беременностью и так далее. Этими методами счастья не построишь. Настоящей любви так точно добиться нельзя, а навести и презрение легко. Так что хорошо подумайте, прежде чем начинать плести сети. Что не работает и является абсолютно бесполезным. Первое. Ждать и ничего не предпринимать. Бесполезно ждать, что вторая половинка свалится на вас с неба в определенное время. Второе. Страдать и убиваться. Страдания разрушают, но не приближают к цели, не изменяют человека к лучшему. Они не являются чем-то достойным, они бесполезны. Третье. Ничего не изменять в своей жизни. Например, когда человек вроде бы хочет найти свою вторую половинку, но при этом он все время сидит дома и ни с кем не общается, не знакомится и вообще боится всего нового. Четвертое. Ничего не менять в себе. Глупо мечтать о принце, если ты не очень ухоженная девушка. Чтобы получить принца, нужно стать принцессой. Соответствие – это один из главных принципов счастливых взаимоотношений. Люди, которые собираются прожить вместе длинную и счастливую жизнь, должны быть близкими по уровню и жизненным ценностям, стремлениям и целям. Чтобы заслужить достойного человека рядом, нужно самому стать достойным, а для этого нужно расти и развиваться как личность. А теперь перейдемо к главному вопросу. Що все-таки потрібно делать, щоб знайти свою вторую половинку? Які действия і шаги являються самыми ефективними? Часто ми подивилися, і. Ой, мені страшно, я, я не хочу там з нею зустрічатися, я не хочу з ним зустрічатись. Але, можливо, якраз ця людина є та, яка єдина, з якою ти будеш щасливий впродовж свого життя. І тут є така небезпека свого роду, знаєте, смикнути коня. От така історія є, коли один хлопець не знав на кому одружуватися, і він сів на коня і їхав. І одна дівчина жила в селі по, праву, по ліву сторону та по праву сторону. І він каже: куди кінь поїде, туди я і поїду одружуватись. От він їде по дорозі і думає: куди ж кінь поверне? направо чи наліво, направо чи наліво. І ось думає: якщо туди чи подобається мені. Ця дівчина, якщо туди чи подобається та. І ось його серце, знаєте, так більше симпатії було до тої, що з правої сторони. І Він так легенько коня смик, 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 і кінь раз, раз, раз і пішов вправо. От е, ми можемо часто так само поступати, коли ми, ми хочемо. Не просто Бог хоче, а ми хочемо. А напослідок, що я вам скажу: не ділайте целью вашій житті обов'язкове створення сім'ї. Доверьтесь Богу в этом вопросе. На этом я с вами прощаюсь и помните, дорогие зрители, если вы думаете, что для счастья вам нужен второй человек, вы ошибаетесь. Для счастья достаточно вас самих. Второй человек нужен для того, чтобы разделить с ним свое счастье.